Ну что ж, дорогие зрители, продолжаем наш цикл передач «Готовим суп с Владимиром Котлющиком». Напоминаю вам, что такое суп. Суп – это спорим, учимся и пробуем. Сегодня мы в гостях на Синяве на 39, это кафе-бар, называется «Барин». И я вам хочу представить сегодня директора этого заведения, это Сергей Сракунский. Сереж, добрый день. Вот расскажите нам, пожалуйста, как вы пришли к такой идее, чтобы открыть кафе-ресторан у нас в городе Херсон. Ну, сподвигло на то, чтобы открыть свой ресторан, скорее всего, мечта в первую очередь и большое желание сделать что-то такое, что оценят люди по достоинству и чтобы этот ресторан был уникальным, не таким, как многие однотипные, однотипные. От заведения. В основном вы специализируетесь на приготовке блюд из баранины, экологически чистой, которые производится на ваших подсобных полях, там, ну, вот, хозяйстве. Расскажи, что мы сегодня с тобой приготовим? Мы сегодня приготовим два блюда, которые готовят только у нас в кафе и только свежего мяса и только из свежего экологически чистого мяса и вообще в принципе наш ресторан создавался с целью показать людям, какое на самом деле оно мясо, мясо выращенное и именно барань барани да, именно потому баранин. что многие люди не знают, что баранину можно употреблять в пищу и это один из экологических продуктов, которые легко усвояем. Ну, давай, что мы сегодня первое приготовим? Первое блюдо будет у нас шурпа по-барски. Вот, шурпа по-барски. Это уже интересно, потому что люди будут знать, что только в этом заведении можно почувствовать себя. Попробовав юшку по-барски и почувствовать себя барином. Да? Сегодня мы пригласили больших экспертов в области ресторанного бизнеса. И плюс эстрадных таких вот услуг. Это семья Чухаловых, Ирина и Роман. Я думаю, что они нам подскажут. И они будут самими как, первыми, первыми космонавтами, можно так сказать, в области ресторанного бизнеса. Которые попробуют блюдо с бараниной, которое выращено на... В наших просторах Херсонска. Основа у нас баранина, мясо, да? Это 3-4 килограмма экологически чистой баранины есть. Потом у нас для приготовления баранины нам нужен лук в большом количестве. То бишь, что если это 3-4 килограмма баранины, нам понадобится килограмм лука. Мы его что? Нарезаем. Лук нарезаем полукольцами. шурпа, шурпа – это один из основных первых блюд из баранины, без которых, как говорится, на второй день после свадьбы не прожить. Который помогает нам восстановить наш вестибулярный аппарат, привести наш организм в норму, дать ему как можно много витаминов, белка и т.п. и т.д. Сереж, ну вот расскажи, какие вот люди придут в кафе? Какие блюда с бараниной можно там у вас по меню, такие вот коронные блюда, помимо шурпы по-барски? Что еще можно заказать? Одно из любимых моих блюд – это кебаб из баранины. Довольно-таки в приготовлении Просто. очень простое блюдо, но тем не менее не у каждого получается приготовить его правильно. Ну, я слышал еще, что у вас можно приготовить бараничью лопатку, понимаете, это какой-то вот такое, Тоже одно из царских блюд, и которое не каждый решится приготовить. Я знаю, что вы готовите его на гриле. Баранья лопатка, это да, это на самом деле, я даже не знаю, честно говоря, место, где у нас в Херсоне можно попробовать целиком запеченную лопатку на гриле. Ну, теперь мы будем знать, и наши телезрители будут знать, что это можно попробовать в кафе-бар у барина. Ну мы продолжаем дальше готовить наши э, нарезочки, нарезочки на э, шурпу по-барски и на котлеты, да, так мы говорили, что мы приготовим самые вкусные котлеты в мире и в частности в Херсоне это котлеты с баранины. Ну поскольку мы украинцы, мы добавим немножко в наши котлеты свиного сала. Ну, продолжаем спорить на эту тему, когда мы разговариваем и в компаниях мужских, и женских, так сказать, на да, по поводу приготовления. Давай пока будем убирать э, лук и мясо наше, пускай у нас юшка продолжает вариться, да. Э, спорим о том, что мужчины готовят лучше, чем женщины. Почему? Потому что они в приготовление пищи вкладывают всю душу, да. С душой мы готовим, с большой открытой душой, потому что мы готовим один раз в месяц, а женщина каждый день и оно ей надоедает. Да, потому что для женщин приготовление пищи становится таким обыденным. обыденным, обыденным. обыденным. А вещами. у нас это праздник, праздник, который мы хотим своим друзьям, семье, своим да. удивить, порадовать. Ну что ж, продолжаем удивлять, убираем мясо, которое мы подготовили, и сейчас мы забросим ее в емкость для приготовления нашей по-царски шурпы. И пойдем, наверное, мы с тобой поспорим с нашими гостями. Как ты думаешь? Поговорим о том, о сем, как они относятся к баранине и вообще, видели они в жизни когда-нибудь живого барашка? Держали они в руках когда-нибудь кусочек свежей баранины? Вот мы с Романом уже и опыт даже имеем не только пробовать, но и приготовить. Скажу даже больше, Ирина в свое время баранину не признавала, как то есть в априори как таковую. Но если правильно приготовив ее и подав Ирине, она Под даже, видом свинины. совершенно верно. Она, скажем так, за, за две щеки это все съела и, улыбаясь, даже только потом поняла, что это была баранина. Мы здесь впервые. Барин для нас сегодня это небольшое открытие. Собственно говоря, нам нравится, потому что здесь огромный такой вот очень красивый вид, большая летняя площадочка, можно отдыхать, можно наслаждаться тем, что тут очень много всякой зелени, деревца, все замечательно. Условно на природе, не выезжая за Да, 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 -да, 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 -да. собственно говоря, в лес ехать не нужно. Плюс легкий запах дымка, вот, напоминаю, легкий. То есть мы отсюда выйдем с запахом своих ароматов в духов, все нормально, все отлично. Вот. И осталось дополнить это впечатление после того, как мы уже попробуем, что вы, собственно, нам приготовите сегодня. Поставили наше первое блюдо, мы переходим к второму. Это рубленые котлеты с бараниной. Мы уже порубили на фарш. Лук у нас, мы сейчас еще чуть-чуть лук подрубаем. И котлеты наши в принципе готовы. Но прежде чем перейти к нам к основному процессу, это к пылу и к огню. Сереж. Ну, как заметили наши гости, что площадка такая большая. И здесь можно отдыхать и с семьей, и компанией, и с детьми, и без. У нас небольшой, но очень уютный дворик, в котором, ну, чтобы попробовать шашлык, не обязательно ехать за пределы города, не обязательно ехать в лес. Нужно приехать сюда, сесть и в тени деревьев, которые здесь растут, отдохнуть, попробовать шашлык. Изюминкой также является то, что мы по максимуму стараемся не закупать, а готовить свои, свои кондитерские изделия, свои мясные изделия. То есть по максимуму экологически чистые натуральные продукты. Ваш шеф-повар, я знаю, он, он молодой, но очень профессиональный, который у него тоже есть такая мечта, это изготовление мороженого и леденцов прямо вот здесь. Дети пришли и вот здесь у нас в детстве варили петушки. Сейчас чупа-чупсы, а мы кушали петушки. Вот я с ним разговаривал, он говорит, я тоже как-то мне бабушка рассказывала о каких-то петушках. Он говорит, я буду готовить это детям, когда у нас будет большая площадка, специальное меню. Помимо манной каши, которую мы можем приготовить здесь, мы еще будем угощать детей петушками бесплатно. Ну что ж, товарищ барин, переходим все-таки к нашим котлетам, которые я уже мелко-мелко немножко добавляю сюда чеснок, солим, перчим. Мангал у нас уже горит. Гости наши ждут, потому что я вижу уже по их лицам они устали, а челюсти они медленно-медленно разминают для той работы, которая им впереди предстоит. Наши гости, я просто скажу, это заслуженные артисты не Украины, а наша Херсонской области, которые поют, и в них в репертуаре очень разнообразный жанр политура такая, от украинских песен до эстрадных советских песен, и я думаю, что сегодня они порадуют нас своим искусством. Мы, э, говорили о петушках, а у меня, знаете, вот в Собственно, ингредиенты приготовления этих конфет один и тот же, только у меня почему-то это связано со сладкой ложкой. ребят, может кто-то помнит, но мы всегда запекали с сахаром. Вот. И малыми бегали. С ложкой? Да, с ложкой это все. Собственно, те же петушки, но основа это была на ложке. Вот. И еще вкус детства это чем-то под газом, может помните, сладкие колбаски. Мы недавно да. порадовали этим своих детей. Все помнят, да, это, это основа, это печенье на отопленном молоке. Это, конечно же, орехи и какао. Сахар и какао. Мы сейчас начинаем отбивать наши котлеты. Мы просто тот, который фарш мы подготовили и нарезали мелко лук, чеснок, мы перекладываем в металлическую такую емкость. Это все перемешаем, солим, перчим. Но для фарша с бараниной самое главное его отбить. Для такой консистенции мы добавим одно яйцо, чтобы это было немножко для того, чтобы убрать запах. Мы немножко лимончиком уберем. Убрать запах мяса баранины. И мы начинаем отбивать. Основной процесс, который приготовление котлеты, у нас вот этот процесс такой не трудоемкий, но длительный. Сереж, ну продолжаем о том, что мы говорили, какая все-таки здесь вот такая вот отличительная черта, президент нашим гостям. Помнишь, ты мне говорил о компоте каком-то? Да, небольшой подарок каждому Заказу блюда из баранина мы дарим свой фирменный компот, который готовится из имбиря, яблок, лимона который... и, и меда, который освежает, бодрит и поднимает настроение на целый день. Очень свежий. вкусно, очень здорово. Да. Ребят, мне кажется, просто чего-то не хватает. А вот для чего? Ну вроде бы что все поставили на стол. Видимо, погода нам сопутствует. Владимир, ну, мне кажется, что, ребят, не хватает одного. Ну, для музыки. Для честно. улучшения пищеварения. Да. да. Легко точно. Я знаю точно, что за апрелем идет май, а за маем идет июнь. И поскольку апрель и май это у нас весенние месяцы, но ну впереди нас большое ждет длинное херсонское лето. Лето, класс. До декабря. Да-да-да-да-да. Ну что, ребята, да запоем, затянем, Давайте, как говорится. Давай. Вперед. колесницы из белых берез. Но как память о лете осталась при твоих золотистых волос Я коснусь их несмелой рукою И почувствую солнце тепло Будут птицы звенеть надо мною Это лето от нас не ушло Я прожить не смогу Это лето свое навсегда в ригу. Без него я прожить не смогу Грустно осень и позднее начало Все беднее деревьев наряд Только снова я лето встречаю Когда вижу твой ласковый взгляд Пусть не будет на сердце печали не смотри ты с тоской за окно Наше лето с тобой не промчалось Наше i Я прожить не смогу, Это лето свое навсегда.